Всем привет, подписчики, с вами я, Ярик. Это мой второй акт, потому что основной Годжестатор 52 забанили. Поэтому теперь я буду снимать тут. Жаль, мой аккаунт не вернуть. Ну ладно. Так, точно. Сегодня мы проходим метель. Метель. Алана, первый эпизод. Или как это можно назвать, ну типа первого челика, которого погибли. Фу, похитили. И сегодня я еще приболел, поэтому сложно мне записывать видео. Вначале я хотел записать горе-коробку, но не получилось. Из-за того, что я не могу, получается, сразу снимать и играть одновременно, это стало проблемой. Поэтому придется снимать. Теперь буду снимать метель. Пока, получается, не пройду. Это первая часть. Я сегодня должен пройти первую метель. Ну, короче, Авана. У меня один вопрос. Я вот смотрел недавно про метель. Там говорят, что скоро выйдет, типа, я забыл, как слово называется, второй эпизод. Метель 2. 76-14. И это было 2 года назад. Вам не кажется это странным? Уже 2 года прошло, и они не могут такую легенькую игру повторить. 70, сколько там? Так, открыть. Открылись, да, открылись. Так, защелка. Заслонка, точнее. Нифига. И в туалете у нас пусто. О май гад, как это может быть? Отвертка. О, все. И тут болторез. Да, болторез. Как-то попал на уроки физры, приседания. Так, сейчас на раз-два нажимаю эту штучку. Где? Бежим. Что я делаю? Зачем я приседаю? Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Но я уже зашел в клетку и успел. Сегодня у меня в планах пройти только первую часть. Вторую часть буду проходить завтра. Ну, приходи быстрее. Вторую часть завтра прохожу. А? Погоди-ка, что-то здесь не так. Кто съел мои радужные колечки? Наверное, это самая легендарная... Это, наверное, самая легендарная фраза в этой игре. Видео показалось. О, кстати, так. Сейчас мы из тисков... Алло. Зачем его закрывать? Сейчас мы из тисков выбираем гаечный ключ. Идем вводить пароль. Киркуса. Сначала Киркуса беру. А у меня места нету. Пока что поставим вот сюда ему. Пока что я его сюда поставлю. Вот. Ставим календарь. Что-то я не подумал. И крафтим кирку. Так, а что дальше делать? Я не помню. Мой менеджер. Так, все вроде. Так, дальше. Дальше надо открыть дверь. Дор. Идем сейчас, получается, я еще не разбиваю. Сейчас отодвигаю и разбиваю его, получается. Бегу. Так. Бегу, заблокирую дверь.
Кстати, если вы не можете пройти первую часть, у вас, то можете пользоваться моими видео. Но есть одна проблема с молоточком. Он спавнится не пойми как. Иногда у меня тупо нету в начале. Я обладил все, и там нету молотка. Из-за чего я просырал свое прохождение. И это как-то обидно. Стоп, я дверь закрыл. А, вот. Фух, я испугался, думал, что он меня возьмет сейчас своими руками и задушит меня. Или ножом потык. Да не пугай ты. Я боюсь запороть на видео прохождение. Будет некрасиво как-то. Будет как-то некрасиво, если я прям на видео запору. Будет очень некрасиво. Придется переснимать это. Так, надо напряжение подать. Подали 220. Дверь открыть. Что сделал? Засов. Где мастер Кей? Вот, рычаг, точнее. Давай быстрее. Быстрее, давай. Лифт сраный лифт. Быстрее, он мне сейчас шею свернет. Он мне шею свернет, лифт. Лифт, побыстрее, пожалуйста, он мне шею сейчас свернет. Я переживаю, что он мне сейчас... Он сейчас придет? Наконец-таки. Так, берем сразу вот эту кирку, ломаем. Где ты? Семерка. Все банально. Я в первый раз... Как открыть? Оно не открывается. Как забрать? Может сквозь забор забрать? Ладно, пароль я все равно не знаю. Я пароль... Ути-путички, какая милая собачечка. Все, побежали. Извини, собачка, пора. Мне. Есть за 7 минут 51 секунду. Ну а на этом видео заканчивается. Всем пока! Точнее, пока.